Кровь смешивалась с пылью под ногами Элисон Харпер. Летнее солнце в Бруквуде жгло беспощадно, земля трещала, мысли вязли. Она шла босиком по открытым полям, платье порвано, тело покрыто синяками, дыхание прерывистое. Направления она не знала, только одно чувство вело ее вперед — выжить. Когда Элисон достигла старой фермы, колени подкосились, и она упала в грязь. Мир закружился, пока звук тяжелых сапог не прорезал тишину. Из тени сарая вышел Габриэль Стоун. Мужчина за 50 с седой бородой и глазами острыми, как у хищника. Он видел многое, но перед ним лежала девушка, сломленная не телом, а душой. Пыль прилипла к коже, волосы слиплись с лицом, глаза были полны ужаса. Он подвел ее в домик, где пахло кофе, табаком и старым деревом. Аккуратно промывая раны, он использовал воду, чистую ткань и немного виски, чтобы уменьшить боль. Элисон молчала, дрожа, глаза опущены. Он понял, ответы на его вопросы будут горькими. Она рассказала о сыновьях мэра, пришедших за деньгами ее семьи после смерти отца, и о насилии, которому она подверглась. Габриэль слушал, напряжение росло. Он видел таких людей раньше, уверенных, что власть и деньги дают им право вершить насилие. Теперь ответственность за защиту Элисон лежала только на нем. Ночь принесла бурю. Ветер рвал деревья, молнии разрывали небо. Габриэль и Элисон пробирались по грязным улицам к складу, где хранились доказательства преступлений. Дрожащие руки Элисон уверенно копировали списки, счета, подписи. Каждая запись раскрывала сеть лжи и жестокости, которую необходимо было разрушить. Внезапно тяжелые шаги сапог раздались у двери. Габриэль задул фонарь и схватил Элисон за руку. Голоса шерифа и его подручных эхом разносились в темноте. Но он был готов. Долгие годы молчания и потерянной вины сжались в решимости. Если они пройдут через этот дом, им придется пройти через него. Утро принесло долгожданное облегчение. Доказательства были доставлены властям, сыновья мэра и их сообщники арестованы. Элисон, пережившая ад, стояла перед старым магазином своей семьи. Габриэль, тихо, без слов, стоял рядом. Она улыбнулась впервые за много дней. Ветер пронесся по улице, неся запах нового начала. Бруквуд видел справедливость. Элисон нашла силы, чтобы не прятаться, а действовать. И иногда, чтобы изменить целый город, достаточно было лишь одного человека, который решился встать и сказать «нет».